хорошим, потому что на самом деле вот, наши сигареты, которые сейчас продаются в магазинах, они реально будут скоро стоить 2000 баксов за пачку. Так ведь? Или вы так не считаете? Я бросаю курить все. Это был сарказм, я Николаевич, да? Я так понимаю? Нет. Нет? Ну ладно, хорошо. Ну а следующая наша композиция из репертуара группы «Кино», а песенка называется «Стук». Струн провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока, пора. И пальто на гвозде, шаг в рукаве, перчатки в карманах, шепчут подожди до утра, до утра. Но странный сон зовет в дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово «Дверь». И опять на вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово «Прощай». Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце